Оу! Получилось со второго раза. Не может быть. Ну, конечно же. Я упустил этот момент спайки внутренностей данного чудесного девайса. Была возможность после вечера сборки его потестировать немножечко. И сейчас мы сделаем две вещи. Первое, проверим, как работает сам осциллограф. Второе, проверим, как работает генератор сигналов. И третье, я расскажу о тех нюансах, которые были при сборке и на которые, может быть, вам захочется обратить внимание, и будет проще, если вы будете его заказывать и собирать самостоятельно. Напомню, что сей осциллограф карманный стоит в Китае на Алишке $50. Ну, там плюс $1 доставка, $1.50. В зависимости от того, у кого из продавцов можете заказать. Если собранный его покупать, то на $15 дороже. Итак, у нас есть осциллограф. Внутрь я поставил аккумулятор от мобильного телефона Литиона 3,7 вольт. Включаем. Вот он таким образом включается. Работает. Загружается. Вот. Я уже приготовил, конечно же, испытательный стенд. И сейчас я возьму эту камеру. И сначала подключу зонд, чтобы можно было как можно меньше. Вот у меня уже есть зонд от нашего осциллографа из его комплекта. Вот таким образом защелкивается. Ну, второй канал тоже существует, он работает. Вот тут сигнал пошел. Сейчас мы разберем, что же это за сигнал, откуда он идет и как он получается, и попробуем его изменить. Для этого я возьму сейчас камеру в руки и будем в онлайне, так сказать, это все проверять. Поэтому не огорчайтесь, не расстраивайтесь, если будет дрожать видео. Это просто старость, не радость. Итак, у нас есть вот такой вот трансмиттер запитанный. У него есть частотные выхода. Вот на крышечке здесь обозначено. Каналы 3, 4. Это частотный выход. Вот. У нас есть компьютер с программным обеспечением, где я могу на частотный выход симулировать сигнал соответствующий. Например, сейчас симулирован сигнал 10 Гц. Вот. У нас есть щуп. Подключился. Подключенный к 3, 4 выходу. Вот этот шнурочек идет и сюда заходит. Итак, у нас сигнал сейчас здесь симулирован 10 Гц. Что у нас показывает осциллограф? Он у нас показывает прямоугольный сигнал. И вот F это то значение, которое есть около 10 Гц. Вот 9,97, 10. Давайте сымитируем сигнал. Симулируем это на выходе. То есть я беру с конкретного выхода конкретного датчика. Да? Вот. Я на датчике именно, не в осциллографе, а на датчике имитирую сигнал. Ну, например, возьмем 1000 Гц. Да? 1000 Гц. 1000 Гц. Фиксируем сигнал. Вот. У нас сейчас должно быть на нашем осциллографе сигнал 1000 Гц. Вот. Если посмотреть
на вот это вот значение. Так, где-то у меня здесь будет сенсорный модуль, карандашик. Вот, если посмотреть на вот это значение, то здесь как раз получается 1000 Гц. Развертку можно покрутить. Больше, меньше сделать. Или же вот, вместо миллисекунд поставить меньше. Вот такой вот прямоугольный сигнальчик получается. Довольно красиво, неожиданно. Все работает. Так, батарея у нас, смотрю, все-таки слишком старая. Хоть и стояла на зарядке долго, но что-то она как-то, или это она полная такая. Ладно, пробуем пока на батарее, пока не потухнет. Если потухнет, то изменим. Итак, у нас наш датчик, кстати, это будет первый раз, может имитировать сигнал максимальный 14 тысяч Гц. Ну, давайте попробуем на 10 тысяч Гц. Сюда нолик дорисуем. Сюда нолик дорисуем. И фиксируем значение 10 тысяч Гц. Смотрим, что у нас показывает осциллограф. Осциллограф показывает такие 10 тысяч Гц. Ну, понятно, что развертка будет совсем другая. Вот она. Форма сигнала уже, конечно же, не четкий прямоугольник. Вот видите, да? Что форма сигнала, вот можно заморозить, она уже изгибается. Вот такой вот сигнал. Но значение он воспринимает правильно. 10 тысяч Гц. Это мне, в принципе, вот для моих задач, для того, чтобы понимать, какую частоту выдает прибор, вполне достаточно. Ну и максимальная частота прибора, который у нас есть как опытный образец. Спасибо коллеге, который дал поиграться этим прибором. Вот. У меня никогда бы в жизни, наверное, денег не хватило купить такое, чтобы поиграться. Это 14 тысяч Гц. 14 тысяч Гц. Вот, он выставился. И смотрим, что у нас здесь показывает. А он у нас показывает значение 14 тысяч Гц. А и да, приборчик за $50. Так, попробуем покрутить. Интересно, тут можно еще стабилизировать каким-то образом. Но тоже вот она, частота, можно ее стабилизировать. Так вот, кнопочками. О. Вот, стабилизировали мы частоту. Рисуночек. Что у нас показывает? Вот такой вот вид имеет на 14 тысяч Гц. Второй вход, ну, поверьте на слово, он тоже работает. Как бы просто я его сейчас подготовил в щуп под наши испытания по генерации сигнала, поэтому не хочется портить сигнал. Давайте теперь, ну, например, что-то очень маленькое. Там, например, 10 Гц у нас было, да, ну 500 Гц попробуем. 500 Гц. Или там 255. 251 Гц. О, вот так вот. Чтобы не было. Ибо нефиг. Что у нас показывает наш датчик? Что-то он думает, задумался сильно. И грустно ему стало. Видимо, от пересчета. Мы что делаем? Мы меняем значение на поменьше. Так. Вопрос, где это делать? Сейчас. Покрутим туда и сюда. Стабилизацию сигнала. Не. Вот тут. Тут. Раз у нас частота значительно изменилась. Вот у нас получается вот такой сигнал. Смотрите. И что у нас? 250 по значению 251 Гц. И возле него оно пляшет. То есть, ну, скажем так, этот датчик, трансмиттер расхода,
довольно известной фирмы. Не будем рекламировать. Кто знает, пишите в комментариях, что это за фирма. Буду рад узнать, кто еще работает, грубо говоря, мои коллеги с такими датчиками. Вот, 251 Гц, да? А давайте попробуем 1 Гц. Вот чтобы совсем. 1 Гц это один не цикл, импульс, один импульс в секунду, 1 Гц. Фиксируем. 1 Гц. Тут у нас показывает бредятину, но мы должны уменьшить количество импульсов. Ой, вот оно. Что замечено? Вот смотрите. Конечно же, это не из дорогих осциллографов, которые однозначно сразу же подстраиваются под сигнал. То есть ему необходимо какое-то время для того, чтобы так или иначе настроиться. Так, как это сделать? Еще, сам не знаю как. 0,2 секунды. А если так? 0,5 секунд. То есть значение само он пишет. Вот 1 Гц. Раз в секунду. Пиу. Импульс пошел. Раз в секунду. По-моему, чудесно работает. Я просто в захвате. Если не сказать больше. Итак. У нас имеется работающий, не побоюсь этого слова, осциллограф. Теперь перейдем к генерации частоты. Все это снимаем одним, как говорится, залпом. Поэтому прошу прощения за то, что оно будет скакать. Так, отсоединяем этот щуп. Убираем в сторонку. Тут частота такая осталась. Интересно. Как интересно. Для того, чтобы мы... Тут уже буду плохо видеть. Не чушь так, да? Нормально. Вот. Для того, чтобы мы измерили частоту сгенерированного сигнала, у нас есть вот такой вот девайс. И в этом девайсе есть измерение частоты. У нас к этим щупам стандартным от нашей цешки подключен другой щуп. Вот. Так, что-то я тут, видать, где-то накрутил. Ага. Вот. О, все пропало. Клиент уезжает, гипс снимает, все пропало, шеф, все пропало. Так. Придется монтировать снова. Что мы делаем? У нас есть вот два выхода с цешки. Плюсик и минусик. И у нас есть вход. Ага, вот закончилось здесь. Вход с этого самого. Со щупа. Для того, чтобы генерировать сигнал. Нам здесь необходима дополнительная штучка из комплекта. Вот такой вот в комплекте идет вот такой вот шнурок. Я вот тут уже повесил даже ерунду. И внизу есть гнездо. Здесь, согласно инструкции, этот шнурок расписан.
Где моя инструкция? Упс. Упала. Согласно инструкции. Инструкция у нас здесь. Согласно инструкции по быстрому запуску. Вот есть распиновка. И здесь есть один из выходов. Это frequency генератор сигнал, а output. Ну, тут же есть frequency генератор сигнал B, output. То есть они разные. И мы должны, собственно, подключиться вот нашим измерительным девайсом на сигнал выхода с этого устройства. Но одновременно... О, что, замерзло, потухло. Одновременно с этим мы должны еще посмотреть, как же оно будет формироваться. То есть мы должны его сами увидеть. Поэтому мы подключаем сигнал к нему. Тут же мы подключаем сигнал плюсика. Вы понимаете, о чем речь, да? Мы объединяем, грубо говоря, два сигнала. Вот это выход идет частотного, выход вот частотного сигнала. Вот я объединил этот плюсик с плюсиком здесь на приборе. И минусик. У прибора понятно, что минусик уже есть. Нам просто минусик нужно сюда, например, присобачить. У нас уже какие-то герцы пошли. 19,95 герц. Сейчас мы посмотрим, что тут у нас. Непонятно что. Но мы должны перейти в режим сигнала, генерации сигнала. Так, генерация сигнала. Сигнал А. Что-то у нас уже тут идет. Меню, конечно, такое, что хочется... Вот у нас сигнал идет наш. Так, цикл 50 миллисекунд на 5 секунд. Тудой-сюдой. Так. Ой. Понять бы, что от нас он хочет. Сейчас мы растянем его. Вот тут в части генерации сигнала, конечно, вот сейчас синусоида стоит. Синусоида. В части генерации сигнала он, конечно, подтормаживает гораздо больше, чем... Так, я вижу, что не видно, да? Так, свет сделаем. Подтормаживает гораздо больше. На секунду больше. Вот, синусоида. Растягиваем синусоиду. Вот наша синусоида, которая генерируется нашим сигналом 19 килогерц. То есть, грубо говоря, у нас идет цикл 50 микросекунд. Как же ж я... давайте вот так вот. Может, так по-другому будет. Ну, в общем, генерируется, как же я считал, что получается 10 миллисекунд, 50 микросекунд, 20 килогерц. Давайте посмотрим. Давайте сейчас переключимся. Сейчас я покажу разные формы волн. То есть, вот форма волны, например, треугольник.
А, нет, квадратная сейчас должна быть. Квадратная. А ну, давай квадратная, пересчитывайся. Почему она не пересчитывается квадратная? Square. Сигнал А. Странно. Так. Сейчас. Выше поднимем. Второй канал мы отключили. Давайте попробуем что-то задать. Например, цикл 100 миллисекунд. Во. Гляньте, какая квадратная волна. Здесь у нас 100 миллисекунд. 100 миллисекунд по отношению к 1 секунде это получается 10 импульсов в секунду, то есть 10 Гц. Смотрим здесь 9,98 Гц. Во, чудесно. Давайте вот смотрите, пока у нас квадратная волна, сейчас мы поменяем с квадратной на синусоидную. Гляньте, какая красивая синусоидная волна получается. Чудесная синусоидная волна. Вот. Дальше, так, через квадратную мы переходим к зубчатой, да, или там треугольной. У всех по-разному. Тоже ее можно стабилизировать. Стабилизировать ее можно. Можем сузить период, например, да. Так, это мы должны перескочить вот сюда. Нет, в другую сторону. Оп. Мы меньше ее сделали. Вот так вот. Пусть будет. Красота такая. Так, и перейдем сюда. Мы ее стабилизируем. Вот таким образом. Гляньте, какая. Триггером стабилизируем. Вот такая красивая волна получается. Частота 10 Гц. Дальше у нас имеется возможность. Переключаем. Работает как карандашик, да? Переключаем. Вот такая стейр. Ну, я не пойму. Это то ли пила, то ли ступенька, то ли... Не готов я сказать. Мы можем поиграться. Порастягивать ее. Вот. Посуживать. Сейчас настроится. Вот он имеет. Так сказать. Сузили. Сильно сузили. Давайте растянем больше. Чтобы видно было ступеньку нашу. Или пилу. Или... Плюс здесь задается смещение. Опять надо стабилизировать. То есть вот сюда. И триггером погонять туда и сюда. Ну, кстати, есть здесь возможность, если триггером, вот в данном случае у меня не получается, можно заморозить, нажав F4, заморозить сигнал и посмотреть, какая функция, какая форма сигнала. Так, ну, учитывая, что я вообще вижу, ну как держу в руках такой осциллограф в первый раз в жизни, да еще за вечер его спаял, то, по-моему, неплохо. Я раньше, еще будучи в институте, имел дело только с такими бандурами, такими стационарными, где такой электронно-лучевая трубка зеленая, с зеленым импульсным сигналом, такая фигачит, блин, что ты фиг что можешь на нем настроить.
По-моему, это и дешевле, и прогресс. Когда-то у нас и деревья были большие, и эти небо зеленое. Что зеленое? Синее? Синее. Небо ж синее. Правильно? Такие вот импульсики. Вот он подстраивается. Я переключаю режим, он подстраивается совсем по-другому. Так. Почему же мы не получается у нас стабилизировать? Должно получиться. Должно получиться. Или играться нужно вот этим вот значением. Тут форма сигнала видна как раз. Значение 20 миллисекунд. И получилось как раз видно значение. Так, и у нас еще есть здесь следующая форма сигнала. Какая? Ага, все, да. Зуб, пила или ступенька, зуб, квадратный сигнал и синусоида. Красивая синусоида. Вот мне больше всего нравится синусоида. Так, теперь мы попробуем здесь задать, цикл, например, не 100, а 1000, да, 1000 миллисекунд. Это получается 1000 миллисекунд, это 1 герц раз в секунду. Все правильно, зараза пишет. 0,997 герц. Так, зададим, например, 1 микросекунду. Итого у нас получается 20 килогерц. И гляньте, даже где-то около на частоте 20 килогерц. Нет, не выключайся. На частоте 20 килогерц мы имеем практически похожую на вид синусоиду. Думаю, очень даже неплохо. Очень даже неплохо для такого карманного девайса за $50. Ё-моё. Я вообще в шоке. Просто в шоке. Обалденно. Мне очень нравится. Must have. Must have, если кому-то это необходимо для работы, для дома. Для дома, для семьи. Доктор рекомендует. Вот. Что еще показать? Больше показывать особо нечего. Поэтому мы все это разбираем. Я сейчас расскажу. Пусть оно работает. Я сейчас расскажу о том, какие у меня сложности были при сборке. Первое. Я написал об этом виробнику, производителю. Что у нас... Почему долго собиралось? Потому что каждый резистор приходилось, если вы помните предыдущее видео, каждый резистор приходилось скопом. Оно пришло скопом, приходилось его проверять вот этой вот цешкой. И в принципе они более или менее так соответствовали, кроме первого пункта. Вместо 1 мегаома у меня на цешке было порядка 700-740 килоом. Я об этом написал производителю, но ответ пока не получил. Это один момент, с чем я столкнулся. Второй момент. Это вот этот вот пункт. Вот этот вот пункт. Будьте внимательны при его переводе или его понимании. Изначально я его понял каким образом. Вот если помните первое видео, в нем у меня в комплекте были 2 платки, которые
собственно, нужно было припаять на соответствующие места, вот эти вот соответствующие места в главное платье, мейнборд. Вот. И после этого удалить 2 резистора, отпаять. Я как бы понял перевод буквально, и я ожидал, что вот здесь внизу, после того, как я удалю резисторы, вот здесь внизу есть переключатель. Вот, что я буду управлять с помощью переключателя включением-выключением, даже вот при втыкании или вытыкании микро USB для питания. Вот. Ну, сегодня я еще раз перечитал, в очередной раз перечитал мануал и понял одну простую вещь, что слово deal необходимо было понять как крутилка, набиралка номера, да, deal. Вот она, вот эта вот крутилка, с которой мы, грубо говоря, диалером, да, набираем. Вот. А я это понял как свитч переключения. И я ожидал, что отсюда у меня будет включение или выключение. Таким образом, вот теперь, исходя, если правильно трактовать этот пункт, то у меня включение и выключение должно происходить путем нажатия вот этого главного дел кнопки, да, крутилки. Вот, выключение нужно нажать, подержать. Включение просто нажать. Есть нюанс. Нюанс заключается в чем? Если так делать, вот он. Если мы выключим его, да, например, выключился, и вот этот переключатель внизу передвинем со включенного на выключенное, то у нас эта кнопка не обрабатывается. То есть это, грубо говоря, защищенный режим от того, если у вас в поездке, где-то в командировке, в дороге, в кармане будет нажиматься эта кнопка, то вы защищены от того, что у вас сядет аккумулятор. Потом передвигаете сюда и нажали. Бинго! Все работает. Что я не пробовал делать? Я не пробовал, используя этот гифтовый комплект, да, подарочный комплект. Я его еще, честно скажу, не изучал, не смотрел. Написано, что for update program. Меня в принципе пока устраивает, как он работает. Все хорошо, как говорил один программист. Из старого анекдота о программистах, знаете, да? Вот. Маленький мальчик приходит к папе, говорит, программист говорит, папа, говорит, а почему, говорит, солнце каждое утро встает на востоке и каждый вечер садится на западе? Папа сидел, говорит, точно, говорит, каждое утро встает. Тот говорит, да, я, говорит, проверял. И садится каждый вечер на западе. Да, говорит, проверял. Сынок, ничего не трогай. Пусть так и будет. Вот. Возвращаясь к нашему осциллографу. Осталось показать, как он работает. Собственно, я вот эту, хотя пусть будет. Покажу, как работает от внешнего источника питания. Да, то есть берем, выключаем его здесь. Я его выключаю на всякий случай. Я не знаю, насколько там оно все гальванически развязано. Вот. Я думаю, что тут вот у меня есть тут кусочек шнурка. Он очень короткий, поэтому будем вот таким образом. Так вот я его подведу. Вот так. Чик. Подведу. Воткну. Втыкаю. Втыкнул. Нажал. Запускается. Запускается. Вот видно, запускается. Простите, шнурок дальше не достает. И вот здесь на индикаторе вверху, пальцы у меня слишком тонкие, вот, показывается, что идет зарядка.
Вот, или идет внешний источник от внешнего питания. Но опытным путем проверено, что при таком подсоединении, даже если вы работаете, одновременно работает и вторая плата, которая заряжает внутренний аккумулятор. Поэтому, даже если вы работаете от внешнего источника питания, внутренний аккумулятор заряжается. И вот есть сигнализатор. Когда вы вытыкаете, он сейчас может потухнуть. Не уверен, но не потух. Вот. У нас вот здесь показывает, что батарея. Вот такой чудесный, я считаю, без преувеличения, прекрасный осциллограф. А вот эти значения вывода, да, сигнала, они все настраивается здесь. Есть менюшка, все это настраивается. Вот Measure, да. И вы выбираете по каждому каналу, что вы хотите видеть. Вот я поставил среднее значение напряжения, частоту, цикл и дьюти. Я не знаю, что это такое, но на всякий случай поставил, пусть будет. Вот. У нас есть возможность узнать, что это такое. Вот. Поэтому рекомендую, если кому нужен осциллограф, карманный, домашний, да еще с генератором частоты, это бомба. Это бимба, как бы сказал Азаров. Или Азиров. Вот. Если вам понравилось, ставьте лайки. Я читаю все комментарии к видео. И, в принципе, даже практически на все комментарии реагирую. Если у вас будут дополнительные вопросы по этому прибору или вообще по любому видео из моего канала, пожалуйста, задавайте. Как говорится, подписывайтесь. До следующих встреч. Пока.